Уважаемые коллеги, добрый вечер. Разрешите начать нашу послематчевую пресс-конференцию. И на ваши вопросы готов ответить главный тренер Луганской Зари Юрий Николаевич Вернедуб. Естественно, вначале мы попросим его прокомментировать сегодняшнюю встречу с «Динамо», а затем зададим вопросы. Пожалуйста. Ну, прежде всего, позвольте мне поздравить всех вас с большим праздником, с святом Велокодня, как говорят на украинском Поэтому Всем бажаю только здоровья и всего самого наилучшего. Это очень великий Свято, тому нам выпала такая честь. грати в этот день. Хотелось обнаграть, а я выиграл. Ну, сривно еще раз с сим святым. Ну, а если вкратце по игре, я думаю, те, кто был, я думаю, всем понравилась игра. Хорошая боевая игра. Много мячей, 4 мяча было забито. То есть в первом тайме, конечно, очень быстро пропустили мяч. Где-то ошиблись. Нельзя так играть на бровке, особенно с Андреем Ермоленко. Можно было сделать микрофол, я не говорю, что там какой-то грубый фол, чисто микрофол. И все было бы нормально. Так, упустили, отдал передачу, хороший гол забил Киев. Но, тем не менее, мы не остановились, а наоборот собрались. Быстро уравняли шансы, забили с точки, сравняли. Дальше игра показала, что Киев взял свою игру под контроль. Мы, конечно в этот момент мало владели мячом, оборонялись только. Хотя контрвыпады хорошие были. И очень хорошо получалось выход, особенно из обороны в атаку. Очень быстрые, хорошие, динамичные. Хотя пропустили опять мяч со стандарта. Я могу только поздравить рыбалка. Прекрасный гол со штрафного исполнения его. Но, тем не менее, ушли на перерыв, проигрывая 2-1. В перерыве я ребятам сказал, что ничего не потеряно, если мы будем точно так же играть. А по возможности очень хотелось бы, чтобы добавить движение и начать прессинговать киевлян на их половине. То, что мы и делали вот в втором тайме, у нас все прекрасно получилось. И гол забили, хотя и киевляне могли забить и не один раз, но... Здесь показал свое мастерство Сантини, которому как бы вроде не везет в играх с Динамо, много пропускает. Но во втором тайме, я скажу, тех 3-4 сейва, которых он сделал, это дорого стоит. Он мужчина, и я не сомневался в том, в его классе, в том, что он вратарь хорошего уровня. Ну и смогли провести свою опять атаку, хорошие замены сделали вовремя. Тот же Жельки Любанович уравнял шансы. Были еще моменты, ну, где-то нам не повезло. Потом киевлян были моменты, им не повезло. Я считаю, что игра была равная. Выглядели достойно, не били мяч куда попало, то есть хорошо контролировали тоже где-то моментами, хорошо выходили через среднюю длинную передачу в быстрой контратаки. Я благодарен своей команде, ребятам, что они на правильном пути и не останавливаются даже когда проигрывают. Это уже говорит о том, что у них появляется такой настоящий бойцовский дух и команда действительно на правильном пути. Вот такой Спасибо. Коллеги, есть ли у вас вопросы? Пожалуйста. Сибирь. Сибирь. Скажите, пожалуйста, Юрий, вот у вас было, наверное, впервые в тренерской карьере в течение недели два матча с Киевским Динамо на таком коротком резкое временном. Что позитивного вы вынесли вот из этих двух игр? Я так понимаю, что во втором тайме команда играла ну, на, ну, абсолютно на равных с Киевлянами. и уже как сами доминировали в некоторых элементах. Ну, прежде всего, это большой респект, честно. Когда играешь в течение четырех дней две игры с такой командой, как «Динамо Киев», это только польза и огромная польза для команды. Потому что, поверьте, это ни в коей мере я не хочу обидеть остальные клубы. Но это действительно на данный момент является нашим грандом, нашим лидером. Поэтому, естественно, ребята с огромным желанием выходили, чтобы как раз в таких играх можно себя проявить и показать, и почувствовать, как говорится, разницу, или наоборот, в лучшую сторону, или в худшую. То есть та же борьба, те же индивидуальные единоборства, тот же Ермоленко, допустим, с тем же Никитой Каменюкой, тот же, допустим, Гусев с тем же Гордиенко. То есть вот это вот с этих моментов и складывается их уже более такое профессиональное отношение и плюс рост спортивный, конечно. Поэтому хотелось бы как можно больше, но игр. Хотя ну, две игры не похожи. На Кубок, конечно, мы уступили еще в первом тайме. В втором тайме тоже вроде бы я не могу сказать, что плохо играли, хотя и проиграли 2-0. Два мяча таких, знаете, необязательных, можно сказать, тоже. Вы же видели и помните. Поэтому сегодня постарались разобраться в тех ошибках, которые допустили. Ребята сделали выводы. Я понимал, что будет оптимальный состав у Динамо Киева, появится левый защитник Антона Эш, и будет тот же Буяльский играть, и будет тот же Ермоленко, и Гусев. Я все это прекрасно понимал, и ребят настраивал, что совсем другой состав, совсем другая игра будет. Ну, видите, все получилось, поэтому я благодарен. С такими командами только мы, наша команда, будет только прибавлять и расти. И давать нашей команде дивиденды. Если, даст Бог, получится выполнить ту задачу, которую мы хотим выполнить, попасть в пятерку, то это как бы даже шаг вперед в той же европейском турнире участвовать уже. Если мы можем составлять конкуренцию нашим грандам, то я думаю, там тоже попытаемся создать ту же конкуренцию и пройти немножко дальше, чем в том году. Спасибо, пожалуйста, Максим. Александр Лепенко, Извините. обозреватель. У меня нет вопроса, вот что хочу сказать. Если бы в украинском футболе был приз зрительских симпатий, то, конечно же, основным претендентом на этот приз были бы вы. Вы заставили, ваша команда заставила э, болельщиков полюбить вас и есть за что, в первую очередь за характер. Мне, конечно, как киевскому журналисту обидно, что два раза на э, зеленом газоне киевляне споткнулись вместе в матчах с вами. Я желаю им стать чемпионами, а вам не только я, наверное. Многомиллионы армия болельщиков желает, чтобы осень для вас была кубковой. Вы этого достойны. Спасибо. Огромное спасибо вам низкий поклон, честно, за добрые слова. Я обязательно передам ребятам. Мне искренне, я счастлив и просто нет слов. Спасибо огромное. Мы постараемся не подвести вас и показывать достойный футбол и достаточно интересный в плане того для зрителей. Потому что тот же футбол, я считаю, это тот же действия, как в театре, тот же театр. И чем лучше ты будешь показывать эти действия, борьбу, единоборство, плюс осмысленную игру, тем больше будут зрители приходить и с удовольствием болеть. Если, конечно, этого не будет, то понятно, что не будут ходить. Поэтому мы на правильном пути постараемся и дальше так идти. Пожалуйста. Максим Шилин, телеканал «112 Украина». Юрий Николаевич, мне, как луганчанин, очень приятно было видеть сегодняшнюю игру команды. Но есть вопрос по Бутковскому. Хорошо отбирает, хорошо преследует. Но вот в решающие моменты Филипп теряется и не знает, что делать. Что это, психология или нехватка мастерства? Как это объяснить? Спасибо. Ну, честно, чтобы не обидеть Филиппа, вы правильно сказали. По его объему, по его желанию, по его работоспособности, ну, равных нету, поверьте, вот даже вот взять, вот его можно сравнивать смело по тому объему, какой делает тот же Зазуль. Какой объем делает тот же сейчас на данный момент Кровец? Тот же объем. Ну, единственная, может, разница Кровец и Гудковский – тот, э, если есть два момента, один он однозначно использует. У Филиппа немножко с этим может хуже. Но я думаю, что это все-таки где-то техническая оснащенность. Все-таки он достаточно высокий, может где-то не хватает координации. Над этим больше надо работать. Плюс работать в тренировках еще больше над реализацией этих моментов. Поверьте, он работает, он с тренировки уходит позже всех. Вот все уже ушли, он еще полчаса Дорабатывает. И я ему говорю, все равно, рано или поздно, вот вспомните мои слова, оно принесет ему пользу. И он будет забивать. Не может Всевышний не, ну, как бы его не вознаградить за то его отношение и за ту работу. Я все равно верю в то, что он достаточно хороший парень по характеру, по всему. Буду желать только, чтобы он в этом плане развивался. И я постараюсь приложить максимум усилий вместе со своим тренерским штабом. Спасибо. Александр Марчевский, журнал футбол. Юрий Николаевич, вы выпускали Любеновича при счете 2-1 в пользу Киевля. Желька понадобилось около 10 минут, чтобы забить гол. В ваших задумках он играл роль джокера или так просто получилось? Нет, почему? Желька до этого немножко пропустил, вот когда у нас были тренировочные вот этот вот большой период три недели связано со сборной. Он микротравму там получил. Он даже с нами не летел в Луцк. Его не было с нами. У него там была проблема небольшая со спиной. Где-то нерв защемил. А потом уже после игры с Луцком он сказал, что все нормально. И он уже сюда вот доехал 7 числа. Доезжал сюда вот в Киев. Сам молодец. Сел на скорой этот поезд. Доехал и был уже с командой. Я ему дал возможность 8 числа попробовать попробовать. А сегодня, ну, Желька тот футболист, который, я считаю, поверьте, у него еще он долго будет помогать любой. Я хочу, чтобы как можно дольше он нам помогал, но достаточно опытный, классный футболист. Есть техника, такая левая нога, как у него, ни у кого нет. И он, тем более, в домашней игре мы 2-2 сыграли, он тоже сравнял счет на добавленной минуте, поэтому нет, я не буду лукавить, не думал, что это жокер, просто с течением я считал, что Лепартия здорово сыгла... сыграл в Луцкий, он должен был играть сегодня с самого начала. Как... Точно так же, как и Чайковский, выйдя на замену вместо Малиновского, показал себя и Сегодня он в... в Кубке не мог играть, то сегодня yeah. играл в составе. Поэтому у меня достаточное количество ребят, нужно все равно делать ротацию, нужно всем доверять, если только выбирать 11 и ставить все время одних и тех же, то толку не будет. Пожалуйста. Еще один вопрос. Ваша команда серьезно претендует на Еврокубки в следующем сезоне. Какие-то должны быть цели на трансферном рынке летом? Есть ли у вас тут на карандаше? Здесь мне очень сложно вам ответить на этот вопрос. Честно, не могу даже ответить. Я надеюсь, знаете, как любой тренер, если мы пройдем и займем это место, которое нам даст право, то, возможно, и наши руководители, и президент где-то сделают тоже это самое. Потому что ну, сейчас не то время, поверьте, чтобы делать какие-то... Мы наоборот, у нас был Принц, вы знаете, мне очень нравился этот футболист, тоже один из центральных осевых футболистов. Ну и в связи с тем, что вот такая ситуация, мы не стали не его мучить, отпустили, то есть дали ему свободу, он уехал. Поэтому, видите, практически вся украинская команда у нас. У нас остались только бойцы невидимого фронта. Это Желька, который здесь в Украине уже лет 10, наверное. Он уже, я считаю, как украинец. Это Лепартия, которая у нас уже тоже сколько. Это уже не грузин, а украинский грузин. Ну и Сантини. То есть тоже уже у нас достаточно долгий период. Вот это три человека, которые остались. Поэтому. Будем думать. Я думаю, что будем разговаривать и думать. С Божьей помощью может что-то и получится. Пожалуйста. это было причиной замены или другие какие-то резоны? Нет, просто <coughs> очень большой объем, во-первых, выполняли, что Чайковский, что Малыш, вот они играли два опорных, мы немножко в другую схему играем. Если Киев играет рыбалка и два выше, тот же Беландас, Буяльским, то мы играем чуть, чуть наоборот. Два ниже, это был Чайковский, Малыш, и вышли партии. Но видно было, что парень уже поднаелся, плюс он давно опять же не играл, вспомните, когда он последнее время играл. То травмы, то болезни, поэтому я не стал уже... Было видно, что нужно освежить немножко середину. Ну, за счет того же Малиновского я это и сделал. То есть Малиновского поставил опорным полузащитником с Малышем, а Любановича не стал дергать, потому что Любанович свою работу добросовестно выполнял и хорошо там впереди помогал. Юрий Николаевич, я завершу своим вопросом. После матча в раздевалку заходил Евгений Борисович Геллер, президент команды, потом он общался с вами. Если не секрет, о чем говорили, что сказал президент? Поздравил с победой, сказал, что все будет хорошо, как поет Макарчук, все будет добро. Дай Бог, чтобы оно все было добро. Будем ждать, надеяться и верить в самое лучшее. Мы в такой день только должны делать, верить в лучшее, поэтому еще раз вас всех с праздником, хороших вам свят, ну и наилучшее пожелание. Быстрее бы у нас наступило, мы в Европу идем, давайте уже станем действительно этой европейской страной, которая никто не будет воровать, никто не будет ничего, а будем жить как настоящие европейцы. Поэтому я вам все это желаю. Спасибо. Спасибо. проскочу. Просто, я медленно не, не транслирую. Нет. Что Добрый вечер, шеф-инспектор Логи. Писем отчего про конференцию продолжит Динамо. Главный тренер команды Сергей Станиславович Рыбров готовы ответить на ваши запитания. Давай сначала, пане Сергею, слов по игре. Ну, во-первых, наверное, всех с великим праздником. Действительно, это большой праздник, и я рад, что те болельщики, которые пришли на стадион сегодня, поддержали команду. Да, мы сегодня не выиграли, но я им благодарен, что они пришли в большой праздник и помогали нам по игре наверное, мы сыграли в ничью с хорошей командой, которая занимает четвертое место и заслуженно занимает чемпионате. Да, что-то получалось, что-то не получалось, мы обязательно разберем, но мы потеряли очки, но ничего страшного не случилось. У нас есть отрывы, сейчас нужно переключиться и готовиться на Фиорентину, потом уже возвращаться к чемпионату Украины. Василий, у вас есть запитания, коллеги, Пожалуйста. Ігор Мартиненко Центральний канал. Сергій Станіславович, в лізі Європи Динамо найбільш результативна команда в цьому сезоні. Але при цьому в усіх матчах плей-оффи з Генгамом, в двох матчах із Евертоном пропускаються м'ячі. І ось і сьогодні знову виникала пожежа біля воріт. Чи буде щось кардинально змінюватися при побудові оборонних редутів? Дякую. А що ви штоби під вопросом кардинально. Что кардинально менять? Те футболисты, которые у нас есть, они играют, есть обойма, которая тренируется, знает, что делать. Да? Сегодня были моменты, но опять же, я повторюсь, мы играем не против последнего места, а играем против команды, которая занимает четвертое место. Еще раз заслуженно, у них есть... Тактика, которую они избрали, и очень правильная тактика. Сегодня Будковский, он, наверное, как, я не знаю, как боец какой-то. Он цеплялся, он боролся за каждый мяч, они подбирали мячи им. Эта тактика принесла успех сегодня. Телеканал Киев, Руслан Сверин. Сергей Станиславович, скажите, пожалуйста, вот вы два раза встречались с «Зарей» в течение этой недели. Короткий отрезок, одна команда, и она вот играла в таком итальянском стиле против вас. Вот не напоминаю, что вот, ну, то есть она облегчает вам задачу подготовки к «Фиорентине»? Так, такие матчи с Зарей. Спасибо. Серьезно считаете, что Заря, похоже, играет как Фиорентина? Ну, она использовала свои моменты сегодня. В хорошо сыграла. Это, это все сходство, которое есть с Фиорентиной. Если вы не видели, то Фиорентина очень хорошо контролирует мячи, очень хорошо атакует позиционно. Сегодня, при всем уважении к Заре, они в основном использовали тактику длинной передачи и подбора, что им принесло удачу. Я не думаю, что Фиорентина нечто хоть немножко похожее к этому использует. Будь ласка. Артем Желковский, футбольная сторона. Сергей Станиславович, сегодня мы увидели на поле Беланду и Буяльского двух ярко выраженных, ну, скажем так, игроков, играющих на атаку, в опорной зоне остался Рыбалка. Не, в этом, не это ли было причиной вот этих вот моментов, которые многочисленные, которые создала «Заря» в первом тайме и, в общем, результаты матча. Спасибо. Ну, я не считаю Буяльского очень атакующим футболистом, и Биланду, я думаю, что они все втроем сегодня оборонялись. Другое дело, те длинные передачи, которые проходили у «Зари», не было подбора. Еще раз повторюсь, у «Зари» действительно одна тактика, которую они используют, и она очень эффективна сегодня оказалась. Длинная передача, подбор. Всегда было 3-4 человека на подборе, и они этим сегодня воспользовались. Мы не подбирали мячи и пропускали контратаки. Я не считаю, что Буяльский атакующий игрок. Все они втроем обороняются, стараются работать в обороне и работают на всю команду. Куда, скажу, -то... Станислав где газета «Сегодня». Скажите, пожалуйста, почему не было сегодня в заявке Хачериди и Гармуш? Ну, Хачериди получил микротравму буквально перед игрой. Надеюсь, он восстановится. По поводу Дениса, ну, у нас в команде здоровая конкуренция. И Денис пропустил очень много. Каждая игра для нас очень важна. Сегодня мы э -э выбрали других футболистов на замену. Но я поговорил с Денисом, объяснил ему и... Я надеюсь, он полностью со мной согласен. Для того, чтобы э, играть в каждой игре, ему нужно набирать кондиции. Сейчас футболисты, которые проходили сборы, которые работали с нами, у них есть эти кондиции. Есть хорошая конкуренция. И я уверен, что Денис это понимает, будет работать и 100% вернется в основной состав. Прошу. Можете еще прокомментировать игру Антониша. В некоторых моментах он в борьбе с Камчановским уступал один в один. Ну, как бы несколько раз обыграл просто оппонент. Может это в связи с тем, что на этой позиции он не чувствует конкуренции достойной? Кто Антоныш? Да. Я не могу сказать, во втором тайме, да, к сожалению, он проигрывал достаточно единоборств, но да, сыграла в ничью, потеряла очки вся команда. Я не хочу сейчас кого-то говорить, кто-то хуже сыграл, кто-то лучше. Вся команда отвратительно сыграла в обороне в отдельных моментах, и мы это обязательно разберем, но... Что сегодня произошло? Еще раз говорю, мы сыграли в ничью с командой, которая занимает четвертое место. И, наверное, слышать с трибуны уже, мы не в Луганске играем, что вы творите, наверное, не очень приятно. И ребята этого не заслуживают, потому что те игры, которые они проводили до этого и сегодня, они старались, они отдавали всю душу игре. Но я надеюсь, болельщики поймут это и дальше нас также будут поддерживать. Александр Лыпенко, сайт обозреватель. Сергей Станиславич, ваш коллега, когда его спросили, а что вам сказал президент клуба Геллер, когда зашел в раздевалку, он сказал, он нас поздравил с победой. Ну, так им хотелось. Ну, ничего не сделать, ничего не поделаешь. Давайте и игроки, и вы, и мы, журналисты, позабудем. Ну, журналисты, я имею в виду, те, что болеют и за Динамо, забудем об этом ничей, и давайте пожелаем все вместе, вся в общем-то, вся футбольная Украина, журналистка в том числе, вам удачи в четверг. Пусть она будет на вашей стороне, потому что удача сегодня немножко от вас отвернулась. Спасибо. Спасибо. Я так понимаю, что запитаний больше нема, тогда всем спасибо, и Христос воскрес, и святым.